Каштаны, качается шаланда на рейде голубом. Красавица Одессе, мальчишка голоштаны, с ребячек лет считался заправским моряком. И если горькая обида мальчишку станет донимать, мальчишка не покажет вида. А коль покажет, скажет ему мать. Ах, Анишка, ой, как не стыдно, плачет ты ради сипишка. А это значит, что не страшны тебе ни горе, ни беда. Ведь ты моряк, Мишка, моряк не плачет и не теряет бодрость духа никогда. Изрытые лиманы, поникшие каштаны, красавица Одесса под вражеским огнем, с горячим пулеметом на вахте неустанно, молоденькой парнишка в бушлатике морском. Я домой.